Хотите признаться котику в любви? Существует два способа, чтобы сделать это на их родном языке. Поприветствуйте кошку с помощью кошачьего этикета. В кошачьем мире, если мурлыки любят и доверяют друг другу, они здороваются, прикасаясь носиками. Поэтому вытяните указательный палец на уровне носа кошки. Если она дотронется носиком до кончика вашего пальца, знайте, она вас тоже любит и доверяет. Второй способ. Улыбнитесь котику по-кошачьи. Посмотрите кошке в глаза и медленно моргните. Если котик ответил вам взаимностью, он принял ваши слова и взамен посылает свой кошачий поцелуй.